ветер, камни, дожди. Все вперед и вперед. Рота прет, наша прет. Третьи сутки в пути. Слышь, браток, не грусти. Ведь приказ есть приказ. каждый из нас и на рассвете вперед уходит рота солдат уходит чтоб победить и чтобы не умирать ты дай им там прикурить товарищ старший сержант я верю в душу твою солдат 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 и на рассвете вперед Уходит рота солдат, уходит, чтоб победить И чтобы не умирать, ты дай им там прикурить Товарищ старший сержант, я верю в душу твою Сергей, скажите, пожалуйста, как вы попали в сам Афганистан? Ну, как, как, и все попадали, туда особо стремящихся не было, но тогда была другая страна, другие нравы, родина направила. Уже офицером был в Афганистане, попал, и естественно, если человек, которого направляли служить, отказывался, естественно, вы просто увольняли с армии, разжаловали, увольняли с армии, никто не спрашивал. Расскажите, будь ласка, как вы попали в батальоне, начали самую свою боевую деятельность, насколько я знаю, с батальона 9 при, при, приехал, как, как обычно, как все. Первое впечатление, вот, когда именно уже после пересыльного пункта, уже в час, прилетели, у нас там был такой небольшая вертолетная площадка, вот с Кабула на вертолете привезли, в повседневной форме, вот туфельки, такие армейские. И вот выпрыгиваю с вертолета и все. Ноги утонули. Там пыль. Ну, такая пыль. Ну, с чем это сравнимо? С цементом. Вот, типа цемента. И ноги сразу в этой мягкой пыли. И все. Все кругом посмотрел. Серая, не зелени, не голубизны. Все покрыто пылью. Вы можете э, рассказать нам про э, те, ну, сами, сами те моменты, которые больше вам помятаются с початку вашей лейтенантской службы? Первые потери тоже, так, было впечатление неприятное. Ну, так, в принципе, были и хорошие там моменты. Радости, мелкие радости, они чувствуются там более. Более хорошо поняєш, що хорошо, що плохо. Розкажіть нам, будь ласка, ну хоч якийсь небудь момент підготовки до війни, тому що там якийсь проходить навчальний період, день-два, поки солдати підготовлюють свої обмодірування, що брали з собою. Ну підготовка обычно, проходила, Нісколько днів день два підготовки. готували обмодіровання, снаряження, вооружение, чистили, зшили. В общем. несколько занятий перед выходом, пристрелка оружия, и потом получали задачи, уходили. В принципе, задача-то какая стояла? Вы уходили частях... в ночи, вас вывозили на броне, як все, по все по-разному, люди по разумели. ходили ну, раз разные подразделения по-разному там уходили на войну. У нас, допустим, были свои задачи в подразделениях, это уничтожение отдельных лидеров бандформирований, Бант уничтожения и э, перекрытие путей доступа э, оружия, снаряжения, банформирования. Ну, то есть караваны. На войну ходили подразделения, ну, так называемые группы порядка 17-20 человек на облеты, ну тоже, тоже в принципе такие же. В полном складе. Не, так. Да, группа в полном, в полном она в составе. Облеты это... Совершали на вертолетах, то есть определенный участок местности, облетали, смотрели, то же самое на случай, в основном места, где могли находиться бандформирования, передвигаться или какие-то э, те же караваны на автомобилях, на вьючниках. Скажите, будь ласка, от, э, за что, за какую операцию вы отримали орден червоного прапора? Большой караван был. Перед этим был караван, и по совокупности, так вот. Перед этим великий караван. Что это такое? караван? Ну, караван, как это, ну, допустим, в наших местах, пересеченная местность, горы, там, перевалы. У нас больше не машины, а больше на вьючных караваны ходили. Ну, это, скажем, там, от 30 до до 200 вьючных животных верблюды. Это кони, ослы, верблюды. Верблюды, щутцы. кони, иногда и ослы, ну, в меньшей степени, потому что меньше на них загрузить можно. В основном, ну, ну, верблюды, да. да, и кони, и мулы. И сопровождение, охрана каравана, в зависимости от каравана, тоже порядка 300 человек. Это же не люди, конечно, вооруженные, вооруженные люди погонщики и охрана в основном ну и группа порядка 25 там человек вот соотношение сил 325 ну, у За нас было ваших собак 25 а будем казаты банда была из 300 человек да, ну здесь просто фактор неожиданности место удобное для засады скажем выбранное. по тропе крутой по земле чужой мы уходим на караван, караван. Это радость, побед и потери, боль. Караван, вновь жду встречи с тобой, караван. Розовеет от крови Афганистан. Караван, караван, караван. Скільки на вашому рахунку, караванів, які ви били зі своїми бійцями, ну і великих, і маленьких Караванів, ну порядка чотирьох караванів, порядка восьми банд. Я член общественной організації, це Український союз ветеранів Афганістану. Є така общественная організація, общеукраинская Діло Дело в том, что в основном люди... по большому счету, это и вашей передаче можно сказать спасибо, но люди по большому счету не знают об этой войне и почему не знают, это не их вина. В советские времена пропаганда работала в том плане, что солдаты там садили деревья, школы строили там и только этим занимались. Затем пришли новые времена, пришла перестройка, и здесь наши бывшие так сказать, шефы, комсомольские там, вожаки и прочее, провели хорошую такую кампанию по оплевыванию тех и событий. И самое главное, даже не событий, а тех, кто служил в Афганистане. На хорошем, на высоком уровне провели это и к нам наши начали относиться не очень хорошо. Потом пришли уже у нас, наша страна, вроде бы самостоятельная стала. Но отношение было такое же. Нам ответили, что Украина не воевала, не принимала участие в этих боевых действиях. Поэтому этот вопрос в настоящее время не актуален и не интересен. Может оно, конечно, и так. Там политики наши, они умные, красивые, грамотные, высоко сидят, далеко глядят. Им, конечно, виднее. Но вот нам кажется, и лично мне кажется, что нельзя забывать такие события. Ну, во-первых, мы были частью той страны, которая воевала в то время. А, Во-вторых, не надо забывать, что почти каждый четвертый, призванный в Афганистан, и который прослужили в Афганистане, каждый четвертый человек призван с Украины. Война эта коснулась не только всей Украины. Я бы хотел привести некоторые цифры в том числе по Кировоградщине. Вот с Кировоградской области было направлено 3651 человек в Афганистан. Из них в боевых действиях принимали участие 3616 человек. 119 погибло и пропало без вести два человека. Ну, я не буду по всем районам приводить цифры. Ну, как пример приведу несколько цифр по районам. Вот, скажем, Бабриенецкий район призвано 99 человек в Афганистан. Все принимали участие в боевых действиях, 6 человек погибло, 18 награжденных. Новоархангельский район, 93 человека принято, призвано, все принимали участие в боевых действиях, пятеро погибло, один пропавший без вести. Александрия, 668 человек призвано, все принимали участие в боевых действиях, 15 погибло. Скажем, Компаниевский район, 70 человек было призвано, 68 принимало участие в боевых действиях, 50 человек награждено. Кировоград, 600, 976 человек призвано, все принимали участие в боевых действиях, 20 человек погибло. В Афганистане, в Черном Тюльпане. С водкой в стакане мы молча плывем над землей Скорбная птица через границу К русским зорницам несет ребятишек домой В черном тюльпане Те, кто с заданий Едут на родину милую в землю залечь В отпуск бессрочный рваные в клочья, им никогда, никогда не обнять теплых плеч, когда в Азисы джела лопада, свалившись на крыло тюльпан наш падал. Мы проклинали все свою работу, Опять пача подвел потери роту В Шинданде, в Кандагаре и в Баграме. Опять на душу класть тяжелый камень, Опять нести на родину героев, Которым в двадцать лет могилы рою которым в 20 лет могилы Компания Петрович, генеральный директор охранного предприятия Сакура, подполковник поставки, кавалеров двух орденов Красной Звезды, инвалид второй группы, в Афганистане два года и три месяца. Посчастливилось служить в двух батальонах и в и в конце концов наш родной, который я считаю батальон, который из бараков пришел, я получил повышение, попал уже в Кабу, этот батальон остался там, и уже с ним вместе осуществлял, таким образом попал в город Кировоград, который безмерно рад. Если бы я остался в Кандагаре, то наверняка бы был сначала под Баку, а затем в России. Расскажите нам какие-нибудь приклады, какие больше вам запомнились, все самое... дії наших молодих хлопців, солдат, дії командирів в тій нетрадиційній війні, партизанській війні, де або ви ховалися, чекали поки підуть каравани, або вони ховалися, чекали, поки підуть колони. Перший мой командир групи, з яким я пішов і який мене, в общем-то, учили, готуюся к этому, волновався. Ну, Спочатку були облети. один из видов боевых действий. А вот с ним я уже пошел на первый свой боевой выход. Ну, как всегда, командиры группы, когда идут те, кто хотели иметь результат, высаживались несколько дальше от места предполагаемой засады, чтобы более незаметно, подойти, прийти, организовать засаду. Но засада остается там практически одна ночь. То первый боевой выход мой, видели мы свет, видели фары. Но не получилось, как говорится. Не каждый раз. А вот второй боевой выход, он у меня брал с собой четыре раза. Он потом служил в России, имел участие в двух чеченских компаниях. Служился много и навоевался много. Так вот, второй боевой выход, я впервые побывал на, так сказать, взяли караван, как говорится, слово. На войне? Да. Страшно было. Мне всегда все время казалось, что мне сейчас попадут. Я там пытался перекручиваться с места на место. Ну, дальше я расположил засаду. Значит, два Г-66 и один Симур. Потому что на нашем театре военных действий в основном была автомобильная техника, потому они в основном шляются со стороны пустыни. Ну, ночью, как засада есть засада. Ты не видишь, в общем-то, противника пока. мы ну, вывесили, там ракеты постреляли. Вот выпустили по два, по три магазина. Я отвечаю на вас вопрос, что награды. Награды, они совокупны, как говорится. Представление к этой награде. Но то, чем заполнилось мне, это Красная Звезда, а у него отца такой орден есть. Так вот, бой, который я видел, куда я стреляю. Я видел, что происходит. И мы, в принципе, спасали группу. Э -э, начальника штаба в тот момент у нас не было, он в госпитале лежал. Командир батальона боевой пост оставить не может. И пришлось мне возглавлять эту группу. А на окраине аэродрома Кишлак-Кабай воевали там ребята. И когда мы вытаскивали их оттуда, тут вот, э -э, есть у меня фотографии. Значит, мы вручаем прямо в госпитале ордена Красной Звезды солдатам. Мамедов, ну, допустим, азербайджанец. Вот он, они в Дувале, он, сидят, отстреливаются. И там же непосредственно Майор родовиченко, который погиб. И с ним шесть человек, переодетых в форму Маджакеда. И э, мятежники штурмовали их ну, раз шесть, наверное, семь. Это дуло. Гранаты попадали прямо туда. Так этот момент две гранаты выбросил обратно. Это только в кино такое бывает. Третья все-таки взорвалась, у нее была повреждена спина там, и так далее. В этот момент Удовиченко погиб. А Исламов, он еще с пулеметом, с оторванной кистью вел огонь. Там я сам получил осколочные ранения нижних конечностей. Здесь это не офицерский ремень, так бы, наверное, и живот бы спороло. Вот там за вот этот мы все-таки вытащили людей, но там погибло наших 13 человек. И четверо умерло потом в госпитале. В Кандагаре я трижды видел, куда я стреляю и что я делаю. То есть, хотя наши задачи там выполняли и по блокировке, группы выполняли, видели там отстрелы. Но в основном это спецназ, вы знаете, ты сам уже прекрасно знаешь об этом, что это в основном вид боевых действий ночной, потому что как бы по Афганистану действовал комендантский час, днем там запрещено было передвигаться. Ну, а досмотровая группа там тоже, как повезет, так повезет. Там у Сергея в батальоне одни вопросы были, там другие. То есть... И награда – это не всегда лично твое вот, есть, присутствует это сознание какое-то. Но ну, вот, вообще-то это многие люди причастны к этой награде. Пан Юрий, скажите, пожалуйста, вы принимали наиактивнейшую участь как заступник командира батальона, вы выводили войска, сам наш батальон вы выводили уже из Афганистана. А мы вышли из своего места дислокации тоже опять же от дворца амина мы находились на территории на территории отдельной роты спецназ где-то может быть метров 400 там до этого дворца мы вышли последние наши задачи были это в общем то попытки прикрытия опять же от обстрела Кабула от хаотического обстрела выполняли ряд других задач в том числе и самое последнее перешли мы на теплый стан где раньше пол был этого Героя Советского Союза Аушева. Вот. И там крайняя, как говорится, уже была наша задача, вернее последняя, это охрана формирующихся колонн, которые уходили на, через салон. Естественно, боевое дежурство постоянное, ночные опять же смены, опять же охрана колонны, в конце концов мы получаем свой приказ. И 4 февраля мы выходим с теплого стана и держим путь на тормоз через Салан. Естественно, сама подготовка была нестандартная. Прицепили к нам еще хвост, конечно, и из обслуживающих там подразделений различных, потому что мы все-таки боевая часть выходим со знаменем, со своими боеприпасами, с людьми. Подъем на Саланг, а это, извините меня, зима уже, подъем на Саланг где-то в пределах 42 километров по серпантину. Вот сегодня вспоминал здесь Виталий Токарев о том, что он забыл, на какой высоте находится перевал. Значит, это 2,800 над уровнем моря. Это там пробит тоннель. А вообще-то это 3,200. Сама эта, вот эта самая гора, это мощнейшая. И пробит тоннель, который 4,200 метров в сплошном грунте, в скальном. И вот серпантин подъем, где-то 42 километра, и 36 километров спуск в сторону Термеза. Серпантин дичайший, дорога обледенелая. На обычной там, дороге там же реверсное движение. Там машины разминуться не могут. Значит, одни поднимаются, другие спускаются. Или есть определенные карманы, где можно там как-то еще что-то э, сделать. И мы когда прошли сам э, тоннель, я выхожу ну, двумя БТРами, мы чуть-чуть, первый БТР мой, не потеряли. Заряд снежный, страшный, вот выходишь в тоннеля и вообще ничего не видно, вообще. А там такая небольшая площадка и маленький наш блокпост стоит. И меня как потянуло в сторону, один механик кричит, я ничего не вижу. То я не знаю, остановились, я там не буду рассказывать, что там что-то не, не зависит от пропасти, но тем не менее корму так развернуло, что... И мы кое-как выровняли потом этот БТР, начали медленные спуски. Потом покатили, пошла колонна обратно. вот этот снежный заряд нас преследовал километров 20 еще по этому серпантину. Долго мы очень двигались. Вот 6 мы вышли, вот 4 мы февраля вышли с теплого стана. А 6 нас встречал Иосиф Кадзон вместе с Александром Зимбаумом, с которым я лично знаком. Кандагарь у меня 4 дня был. Да и так он все, весь альбом списан его, когда он сюда приезжал и в встречался. Так что вот сам вывод, конечно, мы вывели людей, мы никого не, не потеряли, ничего у нас не сорвалось. Ну, в одном месте там немножко обстреляли, но это был отстрел абсолютно другой, какой-то там хаотический, откуда-то там с горы. А так как все шли на бронетехнике, в основном на технике, то серьезных каких-то вопросов у нас не произошло. С покоренных однажды небесных вершин По ступеням обугленным на землю сходим Под прицельные залпы наветов и лжи мы уходим, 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 уходим. Прощайте, горы, вам бедней Кем были мы в краю далеком. Пускай не судит одна Бога Нас кабинетный грамотей. До свидания, Афган, этот призрачный мир. Не пристало добром вспоминать себя вроде Только что-то грустит боевой командир. Мы уходим, уходим, уходим. Я вот всегда вспоминаю такую фразу одного человека. Говорят, вы там все ожесточились. Вы вообще вы не воспринимаете действительность, вы вот такие все это. А он отвечал сюда, говорит, ожесточились не там, ожесточились здесь. Из-за бездушия, прелесть. Из-за непонимания тех людей, которые там были. А вот из-за этого бездушия, непонимания и возникают вот те, как говорится, ну по-простому, те проблемы, связанные не только с афганцами, а и многие наши побывали везде в различного рода конфликтов. И к ним вот просто отношения. То есть, когда государству необходимо оно идет на то, чтобы отправлять, брать ответственность за этих людей, посылать их, может быть, и на смерть. Вот. А затем и люди идут и выполняют этот долг, потому что не выполнять его может только не знаю кто, потому что есть какая-то внутренняя еще ответственность за это. А когда выполнишь эти вещи, это же не только сейчас было. В общем-то, к ветеранам Отечественной войны относятся не намного лучше. Не намного. Но там хоть есть мотивация определенная, что на нас напали, мы оборонялись, мы защищали Родину, а не какой-то там Афганистан. И потому, конечно, неприятно о том, что вы правы, Сергей, что нужны человеку, это не льгота. Я по-честному скажу, ну, слава Богу, ну, пенсию заработал. Ну, ушел раньше я на нее, потому что сквозное ранение легких и контузии. Я бы еще служил, вот А я вынужден был ну, 39 лет уйти на пенсию. Так если бы я не пошел какую-то, не организовал там эту, я бы просто умер. Ну, умер образно, конечно. А так, да мне этот свой билет, потому что я участник Війни там инвалид войны, да я мені стидно достати там маршрутки пакута, -то, там бунт того, такого наслухається, що лучше б ти ви не только не доставав, а й забыл бы за нього і вибрався. Та може люди не да. знають на сьогоднішній день. Хто знає скільки було е, таких. Подвіг. Ну навіть не подвіг, а місце, де виконували цей інтернаціональний обов'язок. Хто скаже про Кубу, про Кубу навіть всі рахують, що там ніколи нічого не було. Таких а В'єтна дош... Юрій Олександрович Воронов вспомнів. який так, так, там так. був одним із головних воєнних советників по спецназу. Кому нужен у нього то, Теж льготи. У нього не було посвідчення, що він учасник бойових дій, тому що держава сказала, що ти, я ти був в Афганістані, там, ну, у В'єтнамі. З -го, -го, ну я образно говорю, по-перше, там 13 -е, ти підходиш. А ти був з того того, то ти не підходиш. Це ж страшно. І тут, і друге, виповняли там одну і ту ж задачу. Ну, держава зробила так, що оці, оці сюди підпадають під постанову, а оці не підпадають. Тобто самоотношення к цим людям, які там були, воно прежде всего со стороны власти абсолютно. неадекватная абсолютно, не, неправильная. И сейчас доводят он там своими действиями до того, что там кто слизы разъединяет, это движение разбивается. То есть со стороны власти я не ждал и не жду ничего хорошего. Но и не поощряю эти методы с ломами там ходить, какие стены ломать. Заборы ломать. Да. Советуем это так. Да. Жалко, печально, но мне самое главное, чтобы люди понимали, думаю, я... внучка, что я там был. Да. Давай с тобой поговорим. За эти годы мы о многом помолчали. Сегодня память нашей беды и печали укроет белым пледом. И между землей и небом пусть наши души воспарят в успокоении живым. Давай, солдат, поговорим. На обелисках тает снег, и фото в рамках потускнели, И наши серые шинели друзья давно сносили. И на полях России, и на чужих теперь полях смотри, За нами целый ряд землей венчанных солдат, Мальчишек юных, и мужей достойных почестей и славы, Подчас забытых не по праву, не нами, брат, на рубеже. Рубеж ценою в жизнь страны, Где до и после четкой гранью, Где в сумасбродном покаянии Мы оказались не нужны. Иуды прятали в чехлы знамена гвардии крылатой, Забыв о том, что мы солдаты войны, с которой не пришли. И память наша не музей, и совесть не сдана в архивы, И не чинам велеречивым ответ держать у матерей. И тельник нечем заменить, Не часть дешевого обряда, Он и напарник, и награда, Он как спаси и сохрани. Ты видишь, брат, Как сыновья хранят отцовские береты, Теперь и мы не канем в лету, Прими их ратная семья, И освети их путь земной декабрьской, Витебской лазурью, Звездой, взошедшей над Кабулом, Зажженную тобой и мной.